черт возьми. Все же мокро. Всем привет, друзья. Сегодня я вам покажу, как разжечь костер, если все мокрое. Под чем я сижу? Под таким вот, везде сзади все светло, а я тут под каким-то темнью сижу. Это мой тент. Как его поставить, я говорил в прошлом видео. И если вы не видели прошлое видео, сейчас появится вот где-то подсказочка здесь. Если вы это видео не видели, то сначала посмотрите вот то видео, а потом, после этого, смотрите вот это видео, потому что оно важнее намного. Потому что без тента вы не разожжете костер, если под вами дождь. У меня хоть и небольшой тент, я немного его натянул, но мне много места и не надо, потому что сейчас дождь не идет. Но это смотря какой у вас тент и как вы его натянули. Все, погнали теперь разжигать костер. Но тут возникает вопрос. Глеб, все же мокрое, ты же сам сказал. Все мокрое. Я с вами абсолютнейше согласен. Но во всех местах дождь льет не везде. То есть он льет какую-то определенную сторону. И, допустим, одна сторона, то есть вот дерево, с правой стороны, допустим, льет дождь. Левая сторона остается сухой. И поэтому с левой стороны ветки сухие, следовательно. Также ветки сухие под висячими деревьями. Или те, под которыми которые там на солнце. Сейчас покажу. Вот такие вот ветки. Вот эта ветка. Или же вот такие ветки. Мы их собираем, и они нам производят тепло. Вот, допустим, вот ветка. Огромнейшая просто. Вот. И там довольно много на распалку. Смотрим, сухая ли она или нет. И берем вот так вот такие вот штуки. Берем. Так вот все абсолютно сдираем. Вот столько у нас должно получиться примерно. И сейчас я вам покажу, как это все жечь, поджигать и т.д. и т.п. Значит, берем наши спички. Вот они. Главное, чтобы они были. И главное, чтобы это были спички. Да, можно, конечно, взять зажигалку, но она будет хуже спичек. Кто бы что ни говорил, она хуже спичек. Берем ветки. Снова я в этом режиме. И, значит, берем спички, поджигаем спичку. Поджигаем спичку. И делаем ее вниз. Потом суем ее сюда. И она должна загореться. Что-то точно загорится. И ждем, пока что-то загорится. Вот, загорелось что-то. Переворачиваем нашу стопку вниз. И пытаемся, чтобы что-то другое загорелось. Если не загорелось, делаем это повторно, пока что-либо не загорится и оно не разгорится. Да вы... Короче, я потратил 1000 попыток, чтобы получить целое ничего. Офигеть. Не советую никому такого. Учите такой. Но у меня ничего пока не получается. Вообще получается, но только не в этот раз почему-то. Почему-то на камеру ничего не получается, знаете? Все блогеры поймут. Потому что не получается еще. Потому что без потому что. Наконец-то. Короче, я оставил все свои тупые мучения за кадром. Но посчитайте, в комментах, сколько тут спичек лежит. Я не думаю, что с этим кто-то справится, потому что не думаю. Наконец-то. Ребят, все, конец. Конец этого видео. Миссия выполнена, по сути. Мы разожгли костер.
Способ рабочий. Также вы можете взять какого-нибудь сена. Вот, допустим, сено. Просто в моем случае оно мокрое, потому что я живу. Оно мокрое, потому что вчера был дождь. Я показал вам действующий способ, когда был дождь. Также, если у меня есть такие штуки, но я без них хожу. Ватманы, укутанные в воск. Вы берете свечку и, короче, капаете на ватмане воск. Я такие использую, но в этот раз не использовал. Увы. Потому что как бы все по-честному должно быть. Они очень хорошо горят, и как бы это хорошая растопка. Спасибо за просмотр. Всем пока-пока. Кстати, нет, не пока. Не пока. Все, кто ушли, они не такие, как надо. Смотрите, вы вот этом углу сейчас появится видео виды костров. Там я показываю виды, типы костров. И там будет, короче, очень прикольный костер, который я сам сделал, и он очень крутой. Вот теперь точно пока.